Доброго ранку. З вами програма «Наше здоров'я, і я її ведучий Руслан Фесенко. Технології проведення пологів в сучасній Україні за останні пару десяти річ змінились дуже суттєво. Коли це був так би мовити, радянський стандарт, а тепер вже на 100% європейський. Сьогодні пологовий зал це індивідуальна палата, по-домашньому затишна, але водночас максимально технологічно оснащена. Як працюється в таких нових умовах пологовому будинку номер 1 міста Кіровограда, ми зараз і дізнаємось. Дуже сложно було спочатку переубедити весь медичний персонал на переход нових технологій. Ані повністю ламали мировоззріння в оказанні медичної допомоги в родах. Сейчас в жіночих консультаціях є школа відповідального материнства. И там обучение, с момента взятия на учет, беременные женщины проходят обучение вместе с партнерами, которые будут помогать им в родах и поддержку во время родов и после родов. То есть обучение начинается с уровня женских консультаций. Они к нам приходят уже подготовленные, обученные. Есть целая система кассет, лекций, то есть технологии обучения беременных женщин. Партнеры подготовленные у нас уже поступают в родильный дом, они знают, как себя вести, в чем их помощь должна состоять. И женщины тоже уже привыкли. Сейчас неприлично, чтобы родильница поступала в родильный дом без помощника и без поддержки родственников. Если раньше скорая привезла, оставила женщину, и она дальше сама до роду в родильный дом не пускали никого, никаких посетителей не было, то сейчас это более происходит, все лояльно. Женщина рожает со своим партнером, помощником. Партнером может быть чаще всего это муж. Бывает мама, бывает сестра или родственница, которая сама рожала уже и знает, что такое роды и как можно помочь во время роду. Скажите, что, что вы здесь сейчас делаете? Мы собираемся рожать. Так? Да, у нас совместные роды. Мы ждем вроде бы как бы девочку. Ну неплохо было бы мальчика. Скажите, это впервые у вас будет ребенок? Нет, это вторые у нас роды. Так, то есть уже есть опыт такого совместного? Да, есть. Ну и как вам? Превосходно. Совместные роды – это здорово. Рожают женщины сейчас в индивидуальных пологовых залах. Их у нас шесть. То есть весь первый период и рождение ребенка, два часа после рождения ребенка, женщина с ребенком находится в родильной, индивидуальном родильном зале. Потом через два часа первичный осмотр новорочно проводит детский врач. Одевает ребенка. В течение этих первых двух часов ребенок контактирует кожа кожа, глаза, глаза. То есть ребенок выкладывается на живот матери. И в течение 30 минут после проверки состояния температуры его, ребенок, когда появляется первый сосательный рефлекс, медицинский персонал помогает ребенку первое прикладывание к груди. В течение полутора-двух часов ребенок сосет, молозе его сосет, и через два часа только их разъединяют. Одевают, взвешивают ребенка, детский врач осматривает ребенка, и потом вместе с мамой, на руках у мамы, уже роженица вместе с своим ребенком переводится в палаты совместного пребывания. Палаты совместного пребывания у нас 32 палаты. Отделение у нас на 50 коек. Родов, к сожалению, у нас сейчас уменьшилось где-то на 20-25%. процентов. Если раньше у нас в 93 году было до 4 тысяч родов, сейчас у нас около 2 тысяч родов. Почти 10 лет мы работаем по новым перинатальным технологиям. Это передовые технологии. И сейчас уже мы видим положительный результат. В чем он заключается? Ну, во-первых, заболеваемость новорожденных, но ну, даже за ближайшие 5 лет, снизилась у нас почти в два раза. Смертность ту -ту -ту, тоже намного снизилась. Если раньше у нас заболеваемость была самой большой от асфиксии, это был наш бич, то теперь асфиксии новорожденных у нас снизились до 0,5%. Сейчас на первом месте у нас заболеваемое, врожденное заболевание новорожденных. И вот так же мы и переводим деток. Если раньше мы переводили в детскую больницу где-то ну, 40-50 детей за год. Это в основном были поражения нервной системы, асфиксии. То сейчас 70%, во-первых, мы перевели только 13 детей за эти 11 месяцев, и из них 70% это врожденные заболевания, врожденные пороки развития. И из них Половина ⁇ это врожденные пороки сердца. Но что хочется сказать положительно, что даже если это есть пороки сердца, то детская больница забирает этих деток у нас в первые сутки. И даже в этом году у нас было три ребенка, что мы их перевели буквально через три часа после рождения, поставив диагноз. Детская больница тоже обследовала, и в течение первых суток эти дети были прооперированы в Киеве и имеют хорошие результаты. Мы фактически этим детам, детям, детям все хором подарили жизнь. Мы предлагаем помощь близлежащим районам, селам, населенным пунктам, городам другим, учитывая хорошие условия пребывания после родов и оказания медицинской помощи. У нас 30% медицинского персонала – это докторов с высшей категории, 40% – первая категория, остальные – вторая категория. В коллективе есть молодые доктора которые проходят обучение уже на более квалификованных докторов. Средний медицинский персонал 60% с высшей категорией, 30% идут первой категории, и молодежь, привлекаем молодежь. С 2014 года мы подали проект на открытие перинатального центра второго уровня», который будет первый открываться в Кировоградской области. Планируется при открытии реорганизации здравоохранения открытие региональных центров. То есть мы будем обслуживать ближайшие 5-6 районов по родовспоможению плюс город Кировоград. Почти забыли мы сейчас о родовом травматизме со стороны деток. Это переломы ключицы. Раньше их было очень много. Теперь это как казуистика. И то, что дети находятся вместе с мамой, это очень благотворно влияет и на ребенка, и на маму. Для тяжелых деток у нас есть два аппарата искусственной вентиляции легких. Один старенький, это аппарат бразильский мы получили. Он рассчитан для... Для детей с очень низким весом. Здесь можно на этом аппарате выхаживать ребенка и 900 грамм, и э, чуть больше. Это следящая аппаратура. Э, мы можем посмотреть у ребенка насыщение крови кислородом. Можем снять ему электрокардиограмму. Вот, можем э, посчитать пульс. Можем померить давление. Сейчас отметилась тенденция, если раньше у нас рожали в основном молодые было очень много юных первородящих, это не, не запланированная беременность была, но было много 14-16-летних. Сейчас каждым годом у нас уменьшается несовершен... роду у несовершеннолетних. Возрастает возраст первородящих женщин, он сейчас передвинулся где-то 27-32 года. Чем старше женщина, тем больше у нее появляется экстрагентальной патологии. Сейчас в женской консультации, все женские консультации ведут реестр, электронный реестр, передают в областную женскую консультацию, областной реестр с целью выявления экстрагентальной патологии и более рационального оказания помощи в родах на третьем уровне. То есть чем больше экстранитальной патологии, тем больше риск для женщины и для плода. Поэтому мы их обследуем, выявляем эту патологию и отправляем на родоразрешение на третий уровень. Дорогие женщины, мы приглашаем вас всех в наш родильный дом. Желаем вам крепкого здоровья и рождения здоровых малышей. зимний период существует опасность захворивания от вирусов. Я хочу Намалювати і показати, як в людському організмі розвиваються віруси і як є можливість людині з ними боротися. Всім відомо, що в людини, людина складається з клітин. В кожній людини десь біля трьох трильйонів клітин. І якщо здорова кожна клітина, то, в принципі, здоровий організм. Що таке клітина? От я намалюю. Клітина це є, ну, умовно. Ось таке середовище, де є зовнішня мембрана. Клітина поділена мембранами ще на декілька частинок. І в клітини є протонні помпи. Вони як на зовнішній мембрані, так і на внутрішній мембрані розташовані ці протонні помпи. Що таке протонні помпи? Тобто це за пристрій, який перекачує протони. Протони це фактично складається з іонів водню. Тобто, виходячи з цього, що я сказав, кожній клітині необхідні іони водню. А ми знаємо, це загальновідомий з хімії про те, що іони водню можуть існувати тільки в кислому середовищі. І тоді будуть достатні іони водню, і клітина буде здорова. Але ж вернемося до вірусів. От є зовні вірус. Ми його нам малюємо їжачком, там, да, от він є зовні, і цей вірус попадав в клітину. От він попадав в клітину. Цей вірус, коли він знаходиться зовні, він обгорнутий білковою оболочкою. Коли він попадав в клітину, цей вірус, оця білкова оболочка зникає, він неї знімає. Він множиться цей вірус, множиться і приводить даже до того, що вбива клітину. Тобто вірус вбиває клітину. І після цього цей вірус вже оцей розмножений, виходить зовні. Виходить зовні, але вже не один виходить, а їх виходить багато зовні. Вийшов він зовні, зовні він одівається вже в нову оболочку, білково не в ту, і розвивається тут. Потім, коли він одівся в білок, знову повертається в інші клітини. І, зрозуміло, така й цепна реакція, і людина захворює. Але чому організм бореться в нас із цими вірусами? Ну, перш за все, нам відома така імунна система. Імунна система це створення людським організмом, а саме кровоносними, деякими кровоносними клітинами, антитіл. Імунна система бореться з вірусами, які попадають в міжклітинний простір. Але в зв'язку з тим, що імунна система повинна розпізнати цю білкову оболочку. А віруси виходять з клітини і завжди, і завжди міняють білкову оболочку, Тому в, ці, в цьому сенсі імунна система є для людського організму слабенькою, тому що клітини швидко розмножаться, і їм імунну систему важко їх розпізнати. Але окрім цього, ще природа, те, що відомо на сьогоднішній день людству, придумала ще такий засіб боротьби із. Цими паразитами, як інтерферон. І цей інтерферон створюється в клітині. От я пишу: інтерферон він створюється в клітині. І коли в клітині... Але інтерферон може в клітині створитися тільки тоді, коли клітина буде і мати достатньо протону, тобто достатньо іонів водню. Тобто, коли кров буде підкислена, і коли міжклітинне середовище буде кисле. І коли оці, е, цей вірус попадав в клітину, то інтерферон ось його вбиває. І Вірусів немає. Але він може не все вбити. Тоді, можливо, якась один вірус вийшов сюди. Але ж їх вийшло вже не три, як тут намальовано, а вийшов тільки один. Тоді імунній системі, імунна система, легше його знищити. Зрозуміло. Тобто, от природою передбачено такі два види боротьби з вірусами, які на сьогоднішній день відомі науки. Тому що людям треба робити для того, щоб боротися з цими вірусами. Звичайно, те, що я сказав, перевести своє внутрішнє середовище е, в кислий стан. Для того, щоб перевести кров в кислий стан, е, е, що треба робити? Треба пити воду, чисту. Чиста вода, це на моє переконання і те, що пишеться в наукових роботах, це перш за все дистилірована вода. Але е, небезпека дистилірованої води в тому, що вона вимиває деякі солі з організму. Перш за все, це калій і магній. І натрій. Ну, натрій у нас стоїть на столі. Проблем немає. Це звичайна сіль. Ми їємо, оскільки хочемо. Калія ніде немає, тому треба взяти солі калія, додати, солі магнія. Трошки солі цинку і солі марганцю. Їх, вони всі додаються у виді сульфатів, тому що сульфати дуже добре розчиняють е, все, що є, ну скажімо так, камінці в нашому організмі там, і якісь затвердіння. Якщо це взяти оцю формулу хімічну, то у цій воді немає ніяких солей. Тут тільки є водень і кисень. Ми в цю воду, як я сказав, вводимо е, я не буду писати е, формули е, калій. Вводимо марганець, так, я умовно буду писати, вводимо там цинк і вводимо ще магній. От Вводимо цю воду, розводимо і її п'ємо. Скільки треба вводити, загальна мінералізація на 1 літр, десь 380 грам на літр. Я наведу вам приклад нашої Дніпровської, от, пишемо Дніпро, це буде Дніпровська вода. І напишемо тут от, Японію, це буде вода, яка є в Японії. От та вода, яку ми п'ємо з Дніпра. Ми п'ємо з Дніпра воду, у ній десь загальна мінералізація 500. Ну, можливо, там, ну, хай буде 1000 міліграм. Міліграм це в одному літрі. От беремо один літр. Один, один літр. Це загальна мінералізація. В цій загальній мінералізації в одному літрі кальція 80 міліграм. 70 ну, 70-80 десь в таких межах каль кальції. Це занадто багато для людського організму цього кальція і від його наявності, від його того, що він багато, люди в нас хворіють. Що відбувається у нас в Японії? В Японії в річках, загальна мінералізація загальна десь 100. Я напишу тут міліграм на 1 літр. Ой, перепрошую. Тобто, якщо взяти 1 літр, це загальна мінералізація. А кальція, отут ось 1 літр, то тут кальція 3 мг на 1 літр. Тому от ця картинка говорить про те, що вода повинна бути, наша вода, ми знаємо, що є жорстка, тобто в ній важко стирати. А якщо ми візьмемо воду, яка от, наприклад дощина дощова вода, фактично в річках Японії вода дощова виходить. Якщо ми візьмемо нашу дощову воду, то в ній буде десь саме більше 70 мг на літр загальна мінералізація. Тобто вода тут є м'яка. От вода нам допомагає бути здоровими. Жорстка вода нам порти наше здоров'я. Игорь Юрьевич, поговорим о болях поясниц. Давайте поговорим о причинах повторного возникновения боли и что с этим делать. Как невропатолога, который много занимается проблемами позвоночника, я очень часто сталкивался с тем, что вроде бы удалось оказать помощь человеку. Да? Человек как бы пришел в адаптацию, да? при, даже при тех же имеющихся грыжах, тех же протрузиях, которые есть, он как бы адаптировался уже, он может выполнять определенные физические упражнения. Почему-то все время возникала ситуация, что человек опять возвращается в болезненное состояние. Опять возникают эти болевые состояния, опять возникают те же самые симптомы. И нередко люди говорят: я выполнял ваши рекомендации. Я выполнял все, что вы говорили, доктор. Но почему возникает такая ситуация, что у меня опять возникают боли? И этот вопрос меня долго мучил, и я искал э, ту информацию, которая бы могла как-то объяснить и могла, во-первых, самому понять, откуда э, э, возникает эти возобновления этих болезненных состояний и как можно людям помочь. Дело в том, что боли в пояснице, они не всегда могут быть связаны с остеохондрозом, как привыкли считать очень многие. Я начну, может быть, издалека. Дело в том, что нам от млекопитающих и других животных достались два, две адаптационные реакции, которые присутствуют у нас от рождения. Первая – это реакция избегания, и вторая – реакция действия. Но мы реакцию избегания пока не будем трогать, а реакция действия выражается и начинается у нас тогда, когда ребенок впервые поднимает голову и держит ее вертикально. Это так называемая реакция Ландау. Ребенок начинает держать голову, он начинает познавать мир уже немножко другими глазами. Так он смотрел снизу вверх, а так он уже смотрит вертикально. Постепенно это напряжение мышц шеи передается дальше на спину, и дальше ребенок для того, чтобы ползать, он прежде всего начинает напрягать мышцы поясницы, а потом начинает двигать ручками-ножками. Этот рефлекс закрепляется, и потом держится всю оставшуюся жизнь. До школы обычно этот рефлекс служит запускающим для детей, и мотивацией для него служит познание внешнего мира. То есть для того, чтобы сделать какие-то движения, как-то бежать, он сначала напрягает мышцы поясницы, а потом начинает двигать все остальные, включаются все остальные мышцы. С возрастом мотивация познания внешнего мира меняется на другую мотивацию. То есть ребенок приходит в школу, у него появляются какие-то обязанности, какая-то ответственность. И вот эта ответственность становится мотивацией для напряжения мышц поясницы. И э, потом во взрослой жизни, когда мы становимся взрослыми, как бы э, перед тем, как э, начинать что-то делать, что-то действовать, у нас прежде всего напрягаются мышцы поясницы. Это бы было бы очень хорошо, но есть еще одно маленькое но. С... Дело в том, что любые мышцы они должны сокращаться и должны расслабляться, то есть должно появиться сокращение, и после выполнения действия мышца должна расслабиться. Когда человек, то есть перед тем, как что-то делать, у него эта мышца напрягается, и процесс не был до конца завершен то мышца полностью не расслабляется, она останавливается на каком-то определенном этапе и полного расслабления не наступает. И следующее действие, которое идет за этим, по идее должна мышца опять напрячься на полную мощность, но она не может напрячься из-за того, что уже есть как бы какой-то тонус, который не дает ей полностью выполнять это действие. И с каждым таким последующим прерывом или невозможностью окончания выполнить какое-то действие, неважно, это физическое может быть действие, это может быть какая-то умственная работа. И когда человек с каждым таким разом начинает накапливать себе вот эту неудовлетворенность незаконченного действия, это начинает сказываться на тонусе поясницы, и мышцы начинают постепенно напрягаться. А напряженная мышца ⁇ это всегда нарушение кровообращения, как в самой мышце так и в тканях, сосуды, которых, сосуды, которые кровоснабжают эти органы или ткани, они идут все через мышцы. И если мышца напряжена, то значит кровь поступает меньше, и иннервация идет хуже. Отсюда возникает болевой синдром. То есть... Этот болевой синдром может быть часто не связан с изменениями в позвоночнике. Иногда изменения в позвоночнике могут быть вторичными, а первичным служит вот этот мышечный блок, который возникает у человека. Значит, мы говорили пока о взрослых. Если говорить о детях, какие тут акценты? У детей немножко другая картина. Почему у детей немножко другая картина? Я говорил, что для них важно познание внешнего мира. Но тут очень есть одна маленькая деталь. Дети, они в раннем и в среднем возрасте, они мало отличают виртуальный мир от реального мира. Поэтому, когда они смотрят телевизор, допустим, да, они сопереживают, тот же самый телевизор, ну как пример, смотрят телевизор, они сопереживают героям какого-то мультфильма или какого-то фильма, и тут на середине этого фильма это все прерывается рекламой как это обычно у нас происходит, где-то часа на пол. То есть у них мышцы уже напряглись, они сопереживают этому герою, да? И тут вдруг реклама. По идее, мышцы должны расслабиться. То есть запускается тот же самый механизм, только, скажем так, с экрана телевизора. Это первый момент. Второй момент. Дети очень часто не понимают приказания взрослых, да? Они пытаются что-то делать, им говорит, им нельзя. Да? Хорошо, хорошо, если им объясняют, почему нельзя, то есть если ребенок понимает. А если просто вот, вот нельзя и все. То есть у них происходит тот же самый механизм, только при помощи э, запускателями этого механизма, будем говорить так, служат родители, учителя, близкие и тому подобное. Вот. И поэтому э, детский остеохондроз очень часто э, ставится детям, когда смотришь рентгеновский снимок, а там нет изменений. Да? То есть это уже не остеохондроз получается, это уже получается как бы скорее вот эта вот реакция адаптации на внешний мир и социум, который окружает ребенка. Так, ну еще один вопрос. Чем можно помочь людям в подобных ситуациях? В подобных ситуациях людям можно помочь... Тут, во-первых, должны работать два специалиста кроме специалиста-невропатолога, даже три специалиста. Невропатолог, который мог бы оценить правильно ситуацию, то есть это вызвано действительно остеохондрозом, изменением в позвоночнике, либо это немножко относится к другой сфере, или назначит соответствующее лечение. Мануальный терапевт, который мог бы воздействовать на мышцы, и психотерапевт. Почему? Потому что если будет кто-то действовать один, да, допустим, тот же самый мануальный терапевт, мануальный терапевт расслабит мышцы, да. Но э, рефлекс-то остался, который в голове, то есть э, неправильное понимание, неправильная адаптация еще присутствует. И вероятность возникновения повторного спазма мышц очень велика. Опять же, можно, конечно, принимать медикаменты, но вот они пока действуют, пока мышцы расслабляются. Та же физиотерапия даже взять, да, она расслабила мышцы, опять проходит какой-то период времени, опять включается рефлекс, который находится у нас в голове, и все опять идет по Щосереди в ефірі Кіровоградського обласного радіо слухайте в прямому ефірі програму Сімейний лікар її ведучі лікарі-онкологи Андрій Гардашніков та Світлана Гордашнікова щотижня о 18.20 протягом півгодини проінформують вас про найцікавіші медичні події та найновіші технології лікування. Сподіваємося, цей випуск був корисним для вас та для вашого здоров'я. Бережіть себе, до зустрічі наступного тижня.